Парни, привет! Mitsubishi Montero, третий бегемот. Мотор после капиталки, пробег 2000. Появился стук двигателя. При оборотах 2000. При газовании. А так на холостых работает нормально. Что это может быть? Это ролик. Шагом склада, что ли, провернулся? Так, на холостых все нормально. Парни, кто что думает? Неужели шахтун, а? Всем спасибо.